Когда к нам приходит длинная ночь, знаешь, почему мы верим, что солнце вернется? Потому что мы ждем его. И солнце знает, что мы его ждем. Оно не может не вернуться. Да-да. Игорь, ну наконец-то. Что нового? Люд, предложили новый контракт. Хороший, в два раза выгоднее. Ты не видел наших детей 3 года. Скучаешь? Скучаю. Если ты не приедешь, я не знаю, что будет. Господи, мама. У тебя молодая жена. Ей настоящий мужик нужен. Настоящий мачо. Вот вы где, Люда. Из-за вас у меня инъекция. Давайте Новый год вместе встретим. Я не знаю. А вы подумайте. Я вас буду ждать. Люду позовите. Люд не может сейчас подойти. У нее голый мужчина стоит. Взлетать надо! Видимость падает! Возьми. Это твой талисман. Он поможет тебе. Мне очень надо на этот поезд попасть. Я вас очень прошу уже! Не любил бы я собак, не пустил тебя, дурак. Тебе ехать далеко? Но у меня просто нет денег. Держись, летчик! Автобус! Я вижу! Держись! Не-не-не, я сам дойду пешком здесь недалеко. Я с Хаттинги добираюсь. 3 года дома не было. На сегодня билетов нет. Ну, вы в шоке, скажите! Да почему ты нас бросил? Нет, это неправда. Хотела бы я посмотреть, куда ты там летаешь, а главное, с кем. Если ты не приедешь, у меня будет совсем другая жизнь. С Новым годом! Я же тебя знаю, ты никогда не бросишь свое небо. Надо просто верить, сколько бы длинных ночей это ни стоило. У меня все теперь будет по-новому. Саныч, мы падаем! Не паникуй, приготовься к аварийной посадке. Ты мне дома нужен, понимаешь? Он приедет на Новый год! На память тебе, кальян. Как пользоваться кальяном, знаешь? Не волнуйся. Скачаю в интернете.